Случайно ничего не происходит, случайно. Есть тайный смысл законов бытия. Написано: кто ищет, тот находит, и кто стучит, тому и отворят. Случайно ничего не происходит. Вся жизнь — большая книга перемен. Кто ищет свою жизнь, в трудах проводит, и ничего не требует взамен. В жизни не бывает. В судьбу свою ты верь или не верь, но коль на стук тебе не открывают, то громко ли стучишь и в ту ли дверь. Случайно ничего не происходит. Случайно ль повстречались, разошлись. И если что теряем и находим, то из таких случайностей вся жизнь